Доброе утро. Я позанимался вообще от души. Сегодня был день, делал плечи, дельты. Далее будет то, что я делал. Такой небольшой короткий ролик. Вот. Время получается у нас 7:38 утра, 59 минут я позанимался. Чувствую себя офигенно. Сейчас в сауну. Минут 20 в сауне, потом душ холодный. И все, и погнали работать.